Значит, 3 года из Ярославля. Поставить диагноз с осени не кастрированная. Это понятно, что большинство людей думают, что если если самка, да, то это стерилизация. На самом деле нет. Это если удаляются яичники, то это кастрация называется. В общем, ладно. Значит, в июне стало тошнить после еды, сделали рентген, назначили, стало что-то лучше, что-то начали, замирание, обратное чихание. Вот, симптомы какие у нас? Значит, сложно ложиться или сидеть. Вот. Значит, сделали эндоскопию и рентген с контрастом, дивертикулы. Доктор сказал, что случайная находка и с симптомами не связаны. Рекомендовали КТ, чтобы исключить опухоль и проверить голову. Предыдущие симптомы прошли, но начались другие. Так, давайте симптомы посмотрим, если у нас они есть. У нас есть симптомы и старые, и те, которые сейчас. Вот. Начнем с симптомов, потому что ничего не понятно. Пока не посмотришь. Ну, обратное чихание, да, у него здесь вот было. Ну, обратное чихание, да. То есть этот симптом беспокоит или какой беспокоит? Ну, на КТ делать, посмотреть, что в голове. Делали на КТ? В голове. Делали КТ, есть. Что там у нас? Ну, если у собаки обратное чихание, значит, у нее что-то в носовых ходах, какая-то проблема. Ну, и надо на них сосредоточиться. На носовых ходах, я имею в виду. Вообще, мы делаем КТ, конечно, да, вот здесь, кстати, вообще очень хорошо видно. Это обратное чихание. Что там в носу? Есть подозрение на невралгию. Нет такой болезни невралгии. Есть подозрение на невралгию. Нет болезни невралгии. Не может быть подозрения на болезнь, которая не существует. Вот. Это какое-то название. Вообще, откуда там взялось это слово невралгия? Это когда у людей что-то где-то непонятно резко болит, они называют это невралгией. То есть тоже ничего. Тоже ничего. Понятно. Говорят, ой, стрельнула невралгия. Ну, такое, короче, это какое-то расхожее какое-то название чего-то Любого симптома неожиданного. у людей. Да. Вообще, я все время хочу, чтобы ты мне объяснила, потому что для меня всегда это самое, ну, удивление, когда мне, владельцы спрашивают на этом самом, на приеме тоже. Это не невралгия, я думаю, чего? Блин, вот лучше бы, конечно... Приступ боли в зоне иннервации какого-либо нерва. То есть это вот именно болезненное ощущение. Вот такое определение. Что люди это самое подозревают? Короче, что они... Да, боль. Что они имеют в виду, когда задают этот вопрос? Вот, формулировал. Что тоже где-то что-то болит. Да. Так, вообще, так, рентгеноскопия. Рентген, так у нее, я ничего не понимаю, а зачем у нее обратное чихание, а рентген у нее этого самого, с барием давали пищу. Вообще, лучше давать под цедугой, на самом деле, если вы акт глотания хотите сделать. Ага, вот, наверное, это КТ.
Да, точно. Коты. Пишут коты. Так, контраст интересно вводили? Нет. Наверное, вот это. Надо все выровнять. Так, что вот. Если у собаки обратное чихание, надо искать что-то в носовых ходах. Делали промывание носовых ходов физраствором. Раствор вытекал прозрачным, без примесей. Ну, просто оттуда надо... Это было в сентябре прошлого года, Ага. когда начались только симптомы. Надо вот все ровно сделать. О, видите, почему надо диком? Потому что они заключения, всякую ерунду там, которую присылают, думают, что это как-то можно посмотреть, потому что можно ровно выставить, да, чтобы было все симметрично, все ровненько. И посмотреть в интересующую часть. Ну, я думаю, что надо делать в этом случае, если нет явной... Кстати, когда это было, как это сделано? Так, судя по заключению, Да, и есть 7 7.01, января. это да, недавно совсем свеженько. Если не видно каких-то там структурных изменений прям явных на КТ, надо смотреть на С-дуге, потому что может быть такое, хотя есть, конечно, стеноз довольно-таки. Есть комментарий от владельца. Врач смотрел КТ и сказал, возможно, давит второй позвонок на череп. Собака вытягивает периодически голову вверх. Не, ну, обратное чихание – это только носовые ходы. Ну и как давит на череп позвонок, а собака чихает? Ну, это же как-то очень сложно связать логически. Не, понятно, что это карлик, и у него есть атлантоаксиальная нестабильность. То есть атлантоаксиальная нестабильность есть у любого карлика. То есть не может быть карлика, у которого ее нет. Это просто невозможно. Ну, физически просто невозможно. Но тут есть, кстати, примечание в заключении, что при постановке интубационной трубки отечность в области череповидных хрящей и сужение входа в трахею. Да, надо эндоскопию посмотреть теперь. Эндоскопия есть видео, но она снята со стороны, не с самого аппарата. Пум-пум-пум. Да, вот такого плана. Понятно, нету, короче, эндоскопии. Это бронхи, тем более. Смотрите, то есть здесь вот даже по этому видео, то есть здесь это не эндоскопия, это видео монитора. То есть в этом видео мы видим, что снят монитор, потому что эндоскопия, она записывается непосредственно. И нас интересует носовая полость. То есть симптом идет из носовой полости. В этом случае делается задняя риноскопия. Сейчас покажу, как надо. А вот владелец пишет, что риноскопию врач говорит, нет смысла пока делать. Так, а если симптом там, ну, то есть симптом, не понимаю, как не имеет смысла делать. А врач не говорит, почему не имеет смысла делать?
Ну, смотрите, симптом – обратное чихание. Обратное чихание это очевидно, что в носу. Смотреть надо на нос. И что в носовых ходах творится. Вот. И почему не имеет смысла смотреть в нос, если там симптом? Мне непонятно. Сейчас я покажу, как выглядит риноскопия задняя. Какой-то из... Вот. То есть мы берем эндоскоп гибкий и заводим коту. Вот он, это как делается. И вот это эндоскопия. То есть мы видим, что находится в общем носовом ходе у кота. То есть это гибким эндоскопом мы заходим и смотрим. То есть, ну, это в данном случае кот. Вот так она выглядит. Видите, гибкий эндоскоп. И мы знаем, что там у него воспаление, да. Берем, если надо, какие-то посевы, там, то все, 5-10, если что-то находим. Ну и вот так выглядит риноскопия, уже прямая через нос. Ну и вот. Владельца написала, что по результату вашей консультации и собираются они решить, что делать им дальше. Ну, исследовать нос. То есть нос исследуется КТ, МРТ, риноскопия, потому что, может, там народное тело просто. У нас был такой, из Финляндии приехал шпиц, у него просто инородное тело в носу. Достали его и все. Врач сказал, что КТ не очень хорошего качества. Да нормальное КТ. Чем оно плохое-то? Такая... Наверное, потому что ничего не видно там такого, что можно было бы сразу сказать, вот она, причина кашля. Как оно неплохое, хорошее? А что не так-то? А что не так-то, я не очень понимаю. Если бы мне врач сказал, что КТ не очень хорошего качества, я бы не спрашивала, что не так, потому что я все равно не пойму. Не, ну понятно, что там артериальная фаза, венозное накопление, там всякое такое, да. Вот вы проще Ну, вообще просто... не сделали. А? Вот вы проще вообще не сделали. Как бы не очень хорошего качества, а эти Слушай, фазы, что? это уже, ну, сложно. Так надо выровнять, надо зайти в радиант, программу, да. Врач сказал, что собака на КТ плохо уложена. Так он потому что не умеет смотреть КТ. Ну, так в этом-то дело-то. Потому что он взял вот так, наверное, коронарно. Ой, опять криво. Ой, аксиально. Ой, опять криво. Да какая разница какая? Это же КТ. То есть заходишь вот МПР, так называемое. Видите, я первое, что я начал делать, это просто человек не умеет смотреть КТ. Первое, что я начал делать, да, то есть я взял и выровнял все. Это же не проблема. На КТ делается вот так, взял и все. Неровно. Вот у меня все ровно, видите. Потому что не умеет смотреть КТ просто. Вот и говорит так. Что не ровно-то? Вот все ровно. Все идеально. Ну, можно еще ровнее. Куда еще ровнее там? И любую можно так делать. Вот артериальная, да, фаза у нас. Артерии, сосудики. Может ли быть как-то обратное чихание связано с поражением нервной системы? Нет. А обратное чихание какая может быть связь? Она может быть только следующая, что нарушен акт глотания, да, поэтому попадает что-то в носовые ходы и так далее, и так далее. То есть только опосредованно. Вот, все отлично, все ровно. Так что делать-то? Риноскопию? Ну, риноскопию делать, да, заднюю и... Вот, все ровно. Обалдеть, все нормально. А то, что вы пишете, собака, когда кушает, давится. Так вот, Но я же это говорю. от глотания, да? А так глотание надо на цедуге смотреть. Ну, от глотания и дыхания смотрится вообще на цедуге, то есть в динамике, да, то есть как открывается, как небо работает,
как это все происходит в момент вдоха и глотания. То есть есть такой прибор, цедуга называется. Потому что бывают изменения, связанные с неправильным... Вот, пожалуйста, как это смотрится. Открытием, закрытием. Ну, там, в общем, там долго объяснять. Суть нового делается вот так вот. Берется собака на цедуге. Дается контраст. И вот видите, у нее, у этой собаки, вместо того, чтобы продвигаться контрастом правильно, как он должен, да, по пищеводу, он берет, возвращается обратно. То есть вот может вот этот пищевой, ну, там не пищевой ком, да, в данном случае, а ну, амнипак, это ни в коем случае не барий, конечно, барий у нас... значит так, у нас тут техническая заминка была. Техника такая вещь. Вот, ну, в общем, смотрите, по поводу коллапса и так далее, и паралича гортани. Значит, для того, чтобы об этом говорить, надо делать ларингоскопию. То есть только на ларингоскопии абсолютно точно можно говорить об этом. То есть как она делается. Берется, опять же, эндоскоп, мы вводим его в ротовую полость и смотрим на гортань. То есть в момент вдоха, естественно, собака должна дышать, да. То есть вот так ставится диагноз. Вот мы видим, что хрящи, они не расходятся, голосовая щель не открывается, да. Значит, соответственно, нормального акта вдоха не происходит. То есть вот так ставится диагноз. Это первое. А второе, он ставится, опять же, на цедуге. То есть на цедуге можно, опять, у вас же есть рекомендация как раз УЗИ, да, сделать. Но более точный способ, в общем-то, это посмотреть глазом, эндоскопия, да, и на цедуге. То есть тоже, вот, это тоже глотание, тут, дыхание тоже смотрится на цедуге вообще. Вот так вот это определяется. То есть нужно проверить акт глотания и сделать риноскопию, посмотреть носу, правильно? Да, конечно. Все. То есть, может быть, по КТ нельзя паралич увидеть, просто потому что это статичная картинка. То есть нельзя по КТ. То есть вообще такой диагноз по КТ нельзя поставить в принципе. То есть не существует паралич гортани диагноза по КТ. Ни по КТ, ни по МРТ. То есть должна быть динамическая, глазом надо увидеть, что не открывается. Или вот так вот. Ну все, вроде вопросов больше нет. Да. И коллапс трахеи тоже можно так поставить диагноз. Все цедуга. Вот сейчас. Тоже видим. То есть вот сам акт дыхания, он вот так делается. Тоже берется цедуга, вот тоже маленькая собачка. Шла речь у владельца о том, что, возможно, там коллапс трахеи у собаки, да. И мы смотрели наличие там или отсутствие коллапса трахеи. И вот в момент вдоха мы можем видеть, там, как происходит открытие. Вот, глотнула собака. То есть вот так это все делается. Вот. Ладно, следующий пациент.